Український телеведучий конференцє автор телевізійних проєктів Віляни Обльов знову повернувся до одного зі своїх покликань кіно. Днями у Києві він, як режисер, представив стрічку «Птіца, цвєт та Ультрамарін. Виконавець головної ролі, неперевершений письменник та актор Євген Гришковець, перевтілюється в образ рок-співака Андрія Макаревича. Стрічку бачила Вікторія Кутіна. Тіця цвета Ультрамарін незвичайний фільм. Стрічка тривалістю 13 хвилин із бюджетом лише у 7 тисяч доларів і мегазірковим головним виконавцем. Це історія про людину, яка перебував на піку популярності і просто купалася в променях слави. Проте настає момент, коли герой розуміє, що вже завтра життя обірветься. Яким буде останній день для відомої людини, захотів розповісти у своєму фільмі режисер Ілляна Єбрьов на головну роль героя планували запросити актора Валерія Чагляєва. Були також. Думки доручити їм знаменитому вахтангу Кікабідзе. На сам кінець вибір зупинився на Євгені Гришковці. Як запевнев геляною, брю, всі актори знімалися без гонорару. Знімається він виключно у тих фільмах, які йому подобаються. Зйомки картина проходили на вулицях Києва. Євгену Гришковцю довелося кілька годин ходити по столиці з важкою кліткою в руках. Цікаво, що в картині дебютувала співачка Асія Хат, яка сама виявила бажання спробувати себе в ролі акторки. Важливим персонажем став папу Гажако якому відвели вельми важливе місце у стрічці, найскладніше завдання на думку Іліни Броведі сталося молодій актрисі. Вона зіграла незречу дівчинку, яка у підсумку отримала незвичайний подарунок від рок музиканта Птаха Щастя. Автор стрічки Птіца Цвята Ультрамарін Ілляна Брьо. Сьогодні гостем нашої студії. Доброго ранку. Давайте розпочнемо вот. с того, что. Почему же самый Андрей Макаревич стал э, прототипом вашего главного героя? Я думаю, что его еще зарано записывать в пенсионеры. Нет, вы знаете, я вам должен сказать, что с Андреем Макаревичем это <coughs> неудачная шутка моя личная. А, потому что никогда вообще не надо рассказывать о, об импульсе, то есть с чего ты начинаешь, потому что это всегда э, как так превратно все понимают. Я просто сказал, что, что мне привиделся, как бы некий старик. В прошлом это рок-музыкант. И когда мне спросили о ком, я думаю, ну сейчас я долго начну объяснять, что это старик, бывший рок, но я говорю: это фильм о последнем дне Андрея Макаревича. Все, пошутил один раз. Ну, как-то так понравилось, и народ стал... Звучит-то оно красиво, а он как отреагировал? А да знает. никак, он ä, просто, я когда писал, я, ну так сказать, была такая некая химерная, а, даже некое видение того, что его можно пригласить, и может быть он даже и сыграет неплохо эту роль. Но потом это все отпало. Поначалу была идея вставить песню Птица света ультрамарин. Потом я ее внимательно послушал текст и оказал, что она вообще о другом. Изяшлась концепция, да? Абсолютно. Потом у них есть другая песня, которая легла и долго я с ней возился. Я даже там размечал, как можно вписать видео в контекст этой песни. У них есть такая песня Лифт. Вот лифт точно, ну, скажем, о жизни человека, об этапах жизни. А главная да, роль сыграл Евгений Гришковец, но я знаю, что это была не единая ваша э, вакансия, скажем так, не вака, э, кандидатура. Идея у вас была початково немного трохе Нет, идея была, идея была. Это ж, знаете, как когда, э, э, если ты берешь сценарий чужой в руки, да, то тогда э, ты сразу начинаешь видеть картинку, а когда ты сам пишешь Никогда не видишь... Ну, я, себе, я, я писал о, о конкретно ну, о человеке, там. я не знал, будет из этого кино, не будет из этого кино. Поэтому ничего, никакой конкретики не было. Потом я, мы, мы разговор, в разговоре я предложил вообще Валерию Чегляеву эту роль, и я подумал, что даже будет хорошо, что вот вот такой как бы неожиданный, ну, выкрасим его там в белый цвет, подсидим. Но потом я присмотрелся к нему, у него, к сожалению, молодые очень глаза, они так горят, их погасить ничем нельзя, когда он работает. А потом была идея, и, и фигурировал и Вахтанг Кабидзе, и Валентин Гафт, и Философ. Ну, это достаточно потужные фигуры. Это же означало, бы, что нужно было вкладывать певні ну, великі кошти в съемки этого фильма. Насколько я знаю, вам удалось это сделать в дуже такому скромном бюджете? Вы, тут дело не в этом. Дело в том, что это не, это не мой фильм не прецедент. Это часто случается. в Маленькие фильмы авторские. Актеры часто идут бесплатно работать. Просто подобается сюжет, человек не Ну да, кому-то под... кому нравится сюжет, кто-то понимает, что это работа, ну скажем, не коммерческая, а творческая, относится к этому с пониманием. И тогда ты только, ну, расходы там, я не знаю, райдер, да, то есть. Ну, технически Ну да, приехать, уехать, там, поселить, покормить и так далее. А гонорар не берут даже так открыто. В коротком кино вообще очень много снимается друзей у друзей. Но ну, вот Женя Гришковец, это вот, не наша не первая работа, потому что он снимался у меня в первом фильме, и поэтому как-то так срослось, что э, я его не упрашивал, вот, и он меня не упрашивал. Все Ну как-то да, вот, все это так, он сказал, вот, я слышал, у тебя есть сценарий. Я говорю, да, я собираюсь снимать, ну давай почитаем, ну давай. У вас и на презентации были ваши друзья, насколько я понимаю, все вышло достаточно зоряно, Чи по-семейному, наоборот? Сама презентация? Да нет, это так. это мы, мы практически никого не звали, потому что условия продюсера просто были, что э, если фильм посылается на фестивале, то даже по идее не, не должно быть упоминания о том, что была публичная премьера. Угу. Потому что есть фестивали, где в условия входит ну, это право первой брачной ночи. Сколько часов, взагали, занял у вас весь фильм? Вы снимали его очень быстро. Там еще постпродакшн, возможно, был. Ну, Насколько я поняла, все происходило відбувало... Просто вот так как Вот когда то все складывается швидко. Да, но я вам скажу честно, что я волновался, потому что а, поначалу вообще я думал, что это лето, потом потом мне казалось, что это такая а, серая осень, а в итоге получилось и не то и не другое. Мы уже потом это, этого добивались, потому что был конец сентября, первое число октября, и вдруг совершенно замечательная солнечная погода, тепло и так далее, что на самом деле нам не нужно было. Но, но я подозревал, что так может быть, и поэтому я выбрал вся натура, все локации каменные. То есть там зелени, за исключением одного кадра, в зоопарке там зелени нигде не было. То есть все, все. Каменные джунгли, город. Ну, скажите, я так понимаю, что вы не планируете работать из этого коммерческую стричку? Это будет фестивальное кино? Да, я, ну, оно уже, вот сейчас мы его закончили окончательно, да, уже там собрали звук, сделали специальный в нормативах тех, которые нужны. И вот буквально со следующей недели он начинает уже путешествовать по фестивалю. То это означает, что конечно, глядач не сможет его побачить? я в думаю, театр? до Нового года вряд ли. А потом есть шанс побачить а его? А потом, конечно, конечно. Конечно. Вы планируете э, объединять засилья, скажем так, с кем то конкретным? Как это реально можно побачить? Просто хочется, чтобы это Нет, доступным. это делается очень просто. На самом деле, э, сейчас уже прокатчики, они сами интересуются. И когда они видят, что на рынок выходит короткое кино, э, есть уже люди, которые сбивают это в определенные альманахи и показывают таким чином будем ждать, когда выйдет какая-то сборка. С кем бы вы хотели потрапить в такую сбирку? Вот просто, возможно, у вас есть... Знаете, якось... это не имеет никакого значения. объясню, почему. <клес> <клес> Потому что uh, ты никогда, вот, uh, когда ты что-то делаешь, что-либо, неважно, пирог, да, вот вам, может, это знакомое, да, или какую-то там штучку, хотите чем-то удивить. Вы когда, никогда не знаете результата. То есть какое-то произведет впечатление. Вы там готовились, ах, ох, а человек, которому вы дали попробовать, был не в настроении. И ну и все, и не произвело. Он вроде бы съел, ну, облизнулся. Знаете, я думаю, еще в будь-якому нибудь повинно но смачно. Мы этого точно будем ждать. Спасибо <laughs> вам и чекаем пообщаться. Спасибо.